Но, судя по всему, наверху как раз кто-то бегает. Это что за... Какого хера? Ты что, дурак, что ли? Я не пойму, как ты мог? Это что, наш этот, что ли, маньячина? Охереть. И ради этого я с тобой всю игру гонялся. Да вы шутите. Нет. Looks like serial killer X got to him, painted him up, tortured him, drove him to suicide, just like Anderson did to his victims. Our man must be near. Be careful. Your lab access is terminated as of now. Taxpayers wouldn't like you using resources when you're officially on suspension. Farrell, listen to me. Talk to Rosa. We're this close to getting the guy. I don't know what poor innocent schmuck you're chasing, but stop it now. Come into the bureau. Give yourself up and we'll talk. There are things we need to discuss. I can't do it, Farrell. Then play it your way, but we'll find you. Count on it. Looks like you're on your own, Thomas. Я не понял, это тот маньяк, за которым мы всю игру гоняли, что ли? А, нет, вон он. Carl? Это тот, кого он загнал, еще один маньячина какой-то, левый. Don't you want to know what it feels like? We're not even half done. Carl. Сейчас я чую, мы поквитаемся. Зачем ты одел его одежду? Что за херня? Your fate is in my hands. Притворись им, да? Wait for it. Wait for it. What makes you even more pathetic that you weren't brave enough to kill yourself? Now I'll have to do the job and make it look right. So sad. Now. You shouldn't have come here. Ну что, братин, иди сюда. Блин, быстро бегает скотина. И не выдыхается, в отличие от меня. Так, что дальше? Хорошо. Эй, я что, курган сделал? Он разочарован. Блин, и шокер не работает. Скотина, как ты меня достал за эту игру, а? Тварь поганая. Получи, мразь. Получи, скотина. Мне не больно, я привык. Меня кто только не бил по роже. Трубами, топорами, битами и тому подобное. Так, что это было? Что? Какого хера? Я не понял. Leland, nephew, please listen to me. Племянник. I am here to help. You are not yourself. You are not in your right mind. Let me help you. I know of what I speak. I... Туда тебе и дорога, Ван Хорн, сука, предал меня. Я с самого начала думал, что он что-то темнит. Да, блин,
а я почти забил этого скота. А он оказался племянником Ван Хорна. Ну ладно. Я не думаю, что вы так просто отделаетесь у меня. Welcome to consciousness, my friend. Though you won't enjoy it long. We were good in the beginning. But you turned out to be kind of a failure, didn't you? Какой у него нож нехороший. You still don't get it? I've been using you, Ethan Thomas. I watched you and followed you and used you to find the serial killers you so desperately sought and then killed them. Okay, I must admit, I was a bit dramatic. Killed them the same way they'd killed their own victims. A bit of fun, you know? I got good at it. Shame it ruined you at the Bureau. But some things are unavoidable. Of course, since you're no longer going to be any help, there's no reason to go on this way. How would you prefer to die? I didn't like the torturer's methods much. Too risky. Perhaps a slit across the throat, like the roadside carver. Ah, short and sweet. Or maybe the bone cutter. Neatly dissected the body, removed the internal organs, and labeled them for the police to find. Oh, yes, he was one of mine, too. We were so close to him, but I got the first... Что за нахер? Perhaps это тот каратист? Вах! Ах, палец отхерачил, сука! Что? Какого хера? Я не понимаю, что происходит, но мне надо валить, похоже. Птичка. Блин, палец отхерачил. Вот скотина. Так. Не совсем понимаю, что происходит. Какой-то, блин, трэш просто пошел. Оп. Это было что-то. Ни хера не видно. Так, что дальше? Я не вижу, куда мне идти. Ну, давай перелезай что-то, я не знаю. Блин, ну ты не можешь перелезть, что ли, через такой заборчик, что ты позоришься, Итан Томас. Ой, как, блин, не знаю. Один в темноте. Ни хера не видно. Зато луна красивая. Тихо. А ты кто такой? Чё такой страшный? Скотина. Да сдохни ты, елки-палки. Блин, как я к шокеру привык. Без шокера уже как без рук. Ты че не дохнешь ты, елки-палки? Сколько тебя бить можно? Охереть, блин. Так, это что, выход у нас? Не веришь, что все так просто. А он еще бежит. Только куда? Блин, ну тут полный шандец творится. Просто нет слов.
Блин, да вы что тут бесконечно будете лезть, что ли? Ебать, побоище-то какое. Иди сюда. Блин, это какой-то просто... Этот... Как его там звали-то? Немезис из Resident Evil 3. Такая же рожа. Который еще, помните, кричал «Stars!» Вот типа такого. Так, блин, меня что-то нехило побили. Дали бы кто аптечек, что ли? Или хотя бы оружие нормально. Или шокер вернули бы, скоты. Так, это куда это мы заходим? Винтовка. Винтовка — это хорошо. Так, блин, а чё ж у меня фонаря-то нет? Я не знаю, давайте гамму прибавим, потому что вам-то, наверное, там вообще ничего не видно. Вот так вот примерно. Хоть чуть-чуть получше будет. Так, включить питание. Включить питание чего? Какой-то подъемник. Ой-ой-ой, кто там ко мне идет? Да падай, падай! Да, ненадолго хватило. Ненадолго. Так, давай прыгай, братюнь, прыгай, прыгай. Какие-то толстячки эти, пули не пробиваем, просто я бы сказал, так, не падай пока. Теперь можешь падать. Какого хер, куда я иду вообще, я не понимаю. Что я делаю? Так, с спины никто меня там не ждет с сюрпризом. Ты откуда взялся-то? Вообще не хочет сдохнуть, а? Хотел сказать, а птички не нужны. Ага, как же. Не нужны. Еще сохранимся. Ай, так. Я надеюсь, эта палка у меня в руках не догорит, и не останусь я. Еще аптечки. Но не так все плохо. А это тот маньячин набежал. Да блин, откуда вы беретесь? О, сколько вас тут? Ладно, хоть своего убил. Да блин, ты какой, а? Ниндзя! Бежим, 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 бежим. Давай, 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 давай. Че, все что ли? Ебать, ты изуродованный ты какой. Чуть не убил меня, а? Так, где у нас там аптечки были? Да хер с ним, ладно. Давай палку твою возьму. Есть твои палки тут? Ага, кинули меня с палками. И я-то уж обрадовался.
Так, ну что? Вон еще один, я вижу. Здоровячок бежит. Давай, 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 давай. Бей его, бей. Вот так, молодцы, молодцы. Давай, давай, давай. Блин, да не беги ты, ты. Вот, давай, да, молодец. Давай, давай. Хорошо. Блин, ну тут просто уже какой-то гладиаторские бои. Да падай ты, падай, скотина. Фух. Так, что куда идти? Все, я потерял ориентацию в пространстве. Откуда я пришел, хрен пойми. Сюда я перелез. Квадратные мужики не умеют. Так, это ворота? Нет, это не ворота. Ну что, блин, ну... Уже пора заканчивать, мне начинает надоедать эти прогулки по сельской местности. И судя по глюкам, сейчас что-то опять нехорошее будет. С ружьями, охереть. И что мне с вами делать? Даже не с ружьями, с винтовками. А, вон оно что. У меня тоже есть винтовка. Что там по патронам? 4 патрона. Ни хрена нас сносит. Здоровье. Так, у тебя что по патронам? У тебя 6 патронов, уже лучше. У тебя. Почему я не могу вынуть патроны из винтовки? Я-то вообще не успел выстрелить. И вставить себе. Насколько я вижу, они тут рожками. Не по одной пуле заряжаются. Вон как. Почему я не могу те патроны себе в карман засунуть? Хотя бы. Где мой шокер вообще? Хорошо. Целых 3 патрона в тушку надо, чтобы убить этих здоровых тварей. Это ненормально. Так, какая-то веранда. Сейчас, братья, подожди меня. В упор тебя расстреляю. Еще 3 патрона. Так, ну еще на одного хватит, но их бежит 2, черт. Бери палку. Блин, еще бежит. Да вы охерели, по-моему, просто. Охереть, сколько вас тут, ёлки-палки. Бежим, бежим за винтарями, бежим. Давай, братюнь, не тормози, что ты, блин, так выдыхаешься-то быстро. Ой, меня сейчас кончат, меня сейчас прикончат. Блин, давай, братан, ну что ты ползешь-то, а? Скотина неповоротливая. Вот. Сейчас поговорим. Ну, хотя бы так. Блин, где вторая? Ага, ага. Так будет с каждой сволочью. Чё стоим? Кому ждём?
Мудак. Ладно. Где там этот каратист? С каратистом, конечно, я думаю, будет веселей. А, ты у нас чечетку танцуешь? Ну ладно. Правильный подход. Да, они, видимо, не рассчитывали, что я побегу назад за винтовками. И видите, как все хорошо получилось. О, птичка, как я тебя не видел. Как же я без птичек-то? Так, ну ладно, ладно. Автомат. Я его в панике и не заметил. Можно было назад не бегать даже. Ну ладно. Мы живы, у нас полное здоровье, и еще есть автомат. Это просто отлично. Оптимизм штука такая. Жизнь помогает. Так, ну и что? Мы подходим к какому-то дому. Я надеюсь, тут все и прекратится. Так, блин, где вход? Нехилая такая фирма, я бы сказал. Так, ну что, тупик кругом? А, вот отсюда похоже. Да, здоровенная. Что это такое? А, пластинка. Еще птичка. Где мой автомат-то, елки-палки? Это, видимо, этот хер, что ли, эти пластинки рассовывал тут. Что-то все веселее и веселее. А вот и ты. Я ж тебя два раза уже убил. Какого черта? Или у вас тут несколько, вы просто похожие? Ну? Мы так не договаривались. О! Ну просто прекрасно. Да я же блокирую. Чё ты гонишь-то? Же уродец, и меня сейчас, похоже, запросто могут убить. Так, что за лестница? Да, с лестницы у нас. Да блин, вы еще тут мелочь. Пожарный топор, куда тебя применить? Ну это просто уже тупое мясо идет. Блин, хоть фонарик бы дали, что ли, я не знаю. Так, запишемся. Не хочу по новому все это проходить. Ослабьте его, вырвав. Ты что за... пинхед из восставших из ада. Схватить за плечо. Как тебя схватить за плечо? Да хер поймешь.
Один надо было нажать. Так невнятно написано было, что я думал П какая-то или И. Вот так, братья, молодец. Только не убегай. Ну конечно, и мне сейчас опять с мелочью драться. Так, что у нас здесь? Еще пожарный топор. Да мне одного хватит. Поднимаемся. Мне уже надоели, честно говоря. И вот мы, похоже, с тобой один на один. Че, шутите, что ли? Ну давай, братень, давай. Mortal Kombat. А вот так. А вот так вот. Да, подожди. Падай, падай. Так, ну а чё я-то падаю? Это не мне ж хребет вырвали. Или это я такой? И у меня опять раздвоение личности. Я вообще не понимаю, что происходит, но... Но двигаемся дальше. Нихера ты какой прыгучий. Да блин, пока размашется этот топор. Вот она где жесть-то пошла. Блин, да падай ты уже. Давай, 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 давай. Охереть. Охереть. Ну все. Фу, блин, напряженный был парень. Но мы вырвали ему брекеты. Без брекетов он жить не смог. Да кому нужен этот Малькон? Он тебя лопатой ударил. И что это? Полиция? Или нет? I can never go back, Anna. No, not to the bureau. Not to your old life. Thomas, you have looked into the face of hate, the visage of evil. Know that hate is in your soul, too. It is, sadly, everywhere. Mastering one's fear and controlling one's hatred is perhaps the most difficult thing one can do. Well, at least it's over. It's dead, and the killings will stop. Stop the car. No, no, you still don't understand. He's done unspeakable things, even though those he killed were killers themselves. But he isn't responsible. He's not in his right mind. He's... Stop the goddamn car now! Так, что происходит?
Open the trunk. Mm-hmm. Thomas, don't! He was a good boy. We were all good people. We were able to fight it back, most of us. My nephew was not as strong. He fell victim and destroyed so many things. We fought to save him. I must continue to do so. I don't care whether the sick fuck is in his right mind or not. Think of what you are doing. Both of you have a chance for redemption. Redemption? Listen, old man, you used me just like he did. You used me to save your precious nephew, a serial killer. You're no better than he is. Офигеть. Пошел ты в жопу еще с тобой цацкаться тут маньячина, бля, сколько проблем мне доставил. Так, ну и что, все закончилось? You really know how to impress a lady, Thomas. Around here people keep to themselves. Why the lay low routine? I've been cleared of the murders, but my suspension has got me thinking. I guess I don't know who to trust anymore. Yeah, tough break. Man, you look like crap. Yeah, I've been better. You said you found something interesting? Yes, very odd. A cult seems to be behind all this. We can tie them to the deaths of the serial killers investigated by your department. A cult? The man responsible was Leland Van Horn. Yes, I know. He manipulated both you and us, but where is he? We have no Leland Van Horn in custody. Look, I explained all of this in my deposition to the Bureau. But a lot of unanswered questions remain, Thomas, which brings me to why I'm here. Maybe we could make better sense of all this if more were found, but I guess you did your best. Anyway, the results suggest Leland may not have been working alone. Do you know anything about this? Who these people are? Are you affiliated with them in any way? Rosa, can I trust you? Of course you can trust me, Thomas. We've been through a lot. Я, говорит, на прослушке. Look, I have no idea what any of it means. Something weird, something unexplainable happened during my investigation, but truthfully, the questions you ask, I can't answer. I'm sorry, Rosa. I'm sorry too, Thomas. I really am. Take care of yourself. Да, ну, собственно, на этом, похоже, игра закончилась. Давайте посмотрим. Нажмем «Продолжить игру». И у нас... И что это у нас? Так, ну, видимо, тут должны были идти титры, я не знаю. Но, судя по всему, их не будет. На этом, я думаю... закончим это прохождение. В принципе, это было довольно-таки интересно, я бы сказал. Очень страшно. Но по сюжету к концу игра меня сильно разочаровала, потому что практически вся та херня, которая происходила по городу, она никак не объясняется сюжетно. То есть, во-первых, ну, допустим, вот как объяснить все эти беспорядки, которые происходят по городу? То, что люди там посходили с ума, начали нападать друг на друга.
Как объяснить, что птицы падают замертво? Как, какого черта вообще у нашего главного героя усиленные мышцы и кости? Почему, откуда появились эти с металлическими вставками уроды, которые постоянно бегали и махали там своими прутами? Кто они вообще такие? Как-то это все, блин, недожато. Как вообще главный герой после этого реабилитировался в бюро, потому что по ходу игры он убил человек, ну, 500 точно, наверное. Как его оправдали за все эти убийства? Что произошло? В принципе, это была интересная игра, очень страшная, очень атмосферная, но, конечно, то, что не дали вопросов, это большой минус. И главное, что во второй части их не дают. Вторую часть я играл не очень давно, я помню. Она была довольно-таки интересная, но, конечно, гораздо хуже первой именно в плане игрового процесса. Там пошел вообще какой-то сюрреализм, на тебя нападают какие-то куклы живые и тому подобное. Мне это не нравится, вот такой вот чисто вот уже шизоидный подход к пугалкам, и я не сильно этому пугаюсь. Вторая часть, кроме того, вообще разочаровала тем, что там главный герой другой. Ну, зовут его так же, но он не азиат, как этот, а какой-то европеоид и с рокерской внешностью, и вообще ведет себя неадекватно, короче говоря. Вторая часть намного хуже практически во всем. В принципе, ладно, на этом, я думаю, мы и закончим. Что-то я заговорился опять. Спасибо вам за то, что смотрели мое прохождение. Надеюсь, вам понравилось. Оставайтесь на канале, комментируйте, ставьте пальцы вверх. С вами был Артур. Всего хорошего. Пока-пока.